Всем привет! Вот купил Сузуки Паскуду и теперь мучаюсь с ней. Купил гремела цепь ГРМ. Заказал, пришла с Новосибирска новая, отдал 12 тысяч рублей. Брякала вот здесь вот. Вот здесь слабенькая вот такая была она. Поставили цепь, завели. Звук не исчез, даже появился еще больше. Не могли понять, в чем причина. Вот сейчас разобрали двигатель. Все вроде по меткам поставили. Значит, вот этой фирмы, получается, взяли ремкомплект. Пришел. Вот это старые запчасти от него. А причина вся была... вот что было, когда сейчас разобрали. В крышке стала стучать. Вот, если видно, вот она нашоркала. Цепочка стала шоркать по крышке. Что-то плохо видно. О, подержи. Сейчас покажу. Вот. Право, вот она. Вот, если видно, видите? Вот, нашоркала. Плохо видно, блин. Как же посмотреть-то? Сейчас настроится, ну-ка. Ну вот еще вот здесь вот стала цепочка. Это, кстати, новая цепочка так стала бить. Звуки были в правой башке. Вот. Думали, что, как всегда, натяжитель правой башки, который стоит вот там вот. Думали за него, потому что послушали, звук шел с правой головы. Но это не отсюда. Сейчас просто болтается, что успокоитель убрали. А дело было все в башмаке большой цепи. Когда меняли, вот здесь поставили втулку. Втулка в комплекте не шла, поставили старую. Втулка у нас закусила вот здесь вот. Вот здесь закусила и не вращала. Она должна свободно вращаться при притягивании. Башмак должен просто гулять. А у нас получилось, что мы башмак поставили сюда, притянули его, отстрельнули натяжитель. И у нас он получился, что затянули мы его просто. И все, и натяжитель не мог его дальше пододвинуть. Цепь натянуть. Вот в этом проблема вся и была. Так что будьте внимательны, проверяйте все запчасти, которые приходят с Китая. Вот такие вот нюансики. Вот подточили напильником шайбу. Сейчас все у нас вращается. Он должен вращаться. Все, кому полезно это наш видео, ставьте нам лайки. Всего хорошего.